Всем привет, на связи Вагбункер. Сегодня к нам в работу приехала Audi A7 C8. Прекраснейший автомобиль с максимально футуристичным дизайном, по моему мнению. На века вперед нарисовано, будет еще очень долго актуальный. Мотор в ней установлен 3-литровый дизель. Клиент к нам обратился с проблемой того, что в моторе есть посторонние звуки. Автомобиль побыл в другом сервисе, и ему там приговорили маслонасос или даже распредвалы. Да, в этом моторе 3-литровом в новом есть проблемы с распредвалами. Есть проблемы с маслонасосом, но не на всех моторах это встречается. Сделали диагностику, будет вставочка там видео в ходе диагностики, что на самом деле тарахтело. Тарахтел прекраснейший натяжитель, он там достаточно интересной формы, что-то напоминает там старые BMW. Поменяли натяжитель, помыли радиаторы заодно, собрали машинку, звуки эти страшные посторонние пропали. Владелец будет кататься, радоваться дальше без замены распредвалов на 400 тысяч рублей, на 300. Всем спасибо за внимание, всего доброго, до свидания.